Соединила я последний ряд. Дальше вот в этом месте начинается щиколотка после пятки. Она очень узкая. Поэтому в этой части нужно сделать убавление. Вот, значит, до конца вот этого поголенка нужно сделать убавление. Две вместе. Довязываем ряд до конца. Две вместе. Вот последняя петля. Соединяем. Я беру не за полупетлю, будет отверстие. Это передняя полупетля. А вот смотрите, вот есть маленькая петля. Если ее потянуть, вот видите, это как раз последний столбик. Вот он. Вот за эти две полупетли заходим. И соединяем. Провязываем одну, закрываем первую петлю. Дальше по две вместе. Довязываем до конца. И теперь здесь смотрим то же самое. Полупетля. И вот полупетля. Вот сюда нужно зайти. Здесь мы сделали убавление, а здесь соединяем. Следующий ряд. Вот здесь мы две соединили в лицевом ряду. Вот эта петля соединения. Теперь провязываем один ряд без убавления. Итак, провязываем до конца. То есть убавки делаем через один ряд. Сделала я убавление. Значит, я убрала отсюда 10 петель. У меня было 19, сейчас здесь 9. Вы, когда будете делать убавление, мерите на ногу и смотрите. Может, кому-то надо меньше убавлять, кому-то больше. Тут варьируйте. Далее, до конца я довязываю без убавления. Так, довязала я до конца. Здесь у меня была синяя нитка дополнительная. Я ее отрезала. И петли не распускаются. Так что отрезайте, не бойтесь. Вот, я ее удалила. Ну и теперь теми спицами, которыми вы вязали образец резинки, я вязала спицами 2,5, резинкой 1 к 1. Набираем петли по окружности. Лицевая. Изнаночная.
лицевая, изнаночная. Я буду вязать резинку 15 рядов. Вы вяжите столько, сколько вы захотите. Провязала я манжету резинкой 1 на 1 15 рядов. И теперь закрываю петли. Первую снимаю 2 петли, провязываю вместе лицевой. Надеваю петли на спицу. Теперь провязываю первую, две вместе, надеваю на спицу, провязываю первую, две вместе, первую, две вместе, первую, две вместе, и получается вот такой аккорд. И так по кругу. Ну, а вы, в принципе, можете закрывать так, как вам нравится. Итак, закончила я один носок. И теперь начинаю вязать второй носок. Но этот узор я отражаю. На дополнительную нитку также набрала 53 петли и провязала столько же рядов поголенка, сколько и в первом носке. Здесь у меня центр узора. Нитку здесь тоже отрезаю. Закрепляю. И начинаю вязать вот отсюда, где у меня 21 столбик. Первый ряд. Провязываю 11 столбиков. Теперь беру зеленый цвет и провязываю 3 петли зеленым. Три. И далее до маркера основным цветом. Теперь закрываем.
Так, закрываем зеленые. И зеленый цвет надо установить над 7-м столбиком. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вот здесь. Значит, нужно провязать на 1 петлю больше основным цветом, чтобы встать над 7-м. Проверяем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И смотрим, где у нас встала зеленая нитка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Над 7-м столбиком. Значит, всегда на 1 петлю больше провязывайте основным цветом. И далее закрываем основным цветом. Второй ряд. 4 основным цветом. 1, 4. 3 зеленым. 3. 3 основным цветом. 1 зеленым. 3 основным цветом. 3. И 2 столбика бордовым цветом. И до конца ряда основным цветом. Закрываем. Закрываю цветом бордо, но бордо нужно установить вот над этим столбиком. Значит, основным цветом надо провязать 2 петли. Вот. И бордо встал как раз над этим столбиком. И теперь закрываем до конца. Третий ряд.
третьего ряда начнется раппорт. Вы будете повторять с третьего ряда. Итак, 5 основным цветом. Пять зеленым. Пять. 3 основным цветом. Четыре бордовым цветом. Четыре. И далее основным цветом. И ряд закрываем. Четвертый ряд. 7 основным цветом. Семь. 3 зеленым. Три основным. Три. 4 бордо. И заканчиваем основным цветом. Пятый ряд. 9 основным цветом. Девять. 1 зеленым. 4 основным цветом. Четыре. 2 бордовым. Один основным цветом. И 1 бордовым. И остальные основным цветом. И закрываем. Шестой ряд. 10 основным цветом. Десять. 1 зеленым цветом. 4 основным. 4. 1 бордовым цветом.
И далее основным цветом. И закрываем. Закончили 6-й ряд. И бордовую нитку можно отрезать. 7-й ряд. 11 основным цветом. Одиннадцать и один зеленый. И далее основным цветом. Закрываем до зеленого. Закрываем зеленый. И зеленый тянем и устанавливаем над 4-м столбиком. Значит, провязываем 5 петель основным цветом. 1, 2, 3, 4, 5. Все, зеленый установили над 4-м столбиком. Восьмой ряд. 7 основным цветом. Семь. 3 зеленым. Три. 2 основным цветом. Один зеленым. И далее основным цветом. И закрываем ряд. 9-й ряд. 5 основным цветом. Пять. 2 бордовым цветом. Три основным цветом. Три. Один зеленым. Один основным цветом. И один зеленый. И далее основным цветом. Закрываем до бордового цвета. Закрываем бордовый цвет и устанавливаем над 1-м столбиком. То есть основным цветом провязываем 2 петли. 1, 2. Десятый ряд. 4 основным цветом. Четыре цвета бордо.
4. 3 основным цветом. 3. 3 зеленым цветом. 3. И далее основным цветом. И закрываем ряд. 11 ряд. 4 основным цветом. 4. 4 бордо. 4. 3 основным цветом. 3. 5 зеленым цветом. 5. И далее основным цветом. Закрываем ряд и бордо устанавливаем над первым столбиком. Закрыла бордо и протягиваем до первого столбика. Значит, провязываем 2 петли. Двенадцатый ряд. 3 основным цветом. 3. 1 бордо. 1 основным цветом. 2 бордо. 4 основным цветом. 4. 1 зеленым. 2 петли основным цветом. 3 зеленым. 3. Далее основным цветом. Закрываем ряд и зеленый цвет ставим над первым столбиком. Провязываю последний зеленый и зеленый ставлю здесь.
13 ряд. 5 основным цветом. Пять. 1 бордо. 4 основным цветом. Четыре. 1 зеленым цветом. Далее основным цветом. Закрываем ряд и зеленый ставим над первым столбиком. И бордовый цвет можно обрезать. 14 ряд. 9 основным цветом. Девять. 1 петля зеленым. И далее основным цветом. Закрываем ряд и зеленый устанавливаем над первым столбиком. Пятнадцатый ряд. 8 основным цветом. Восемь. 1 зеленым. 2 основным цветом. Три зеленым. Три. Далее основным цветом. Закрываем. И зеленый устанавливаем над четвертым столбиком. Поскольку устанавливаем над четвертым столбиком, значит нужно провязать 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. И зеленый встал над четвертым столбиком. Шестнадцатый ряд. 4 основным цветом. Четыре. 3 зеленым.
3. Один основным цветом, один зеленым, один основным и один зеленым. 3 основным цветом, берем бордовую, 2 петли бордовым цветом, далее основным цветом, закрываем ряд и бордовый цвет ставим над первым столбиком. То есть провязываем 2 петли. И далее основным цветом. Семнадцатый ряд. Вяжем с 3-го ряда. Вот раппорт с 3 по 16 ряд. 17 ряд вяжется как 3. То есть 1, 2, 3, 4, 5. 5 основным цветом. Далее 5 зеленых. Пять. 3 основным цветом. Четыре бордо. Четыре. Мы провязали с вами 3-й ряд. Далее вяжем 4-й. И так все ряды повторяем. Значит, вам нужно провязать жаккард на столько рядов, насколько, вот так он идет, насколько вы связали в первом носке. И далее все остальное повторяется. Итак, сделала я на носках вышивку цветы. Вышивка рококо, тычинки, французский узелок. К этим цветам можно связать листик. Вот я вязала из мулине. Нитку мулине разделила на 3 нитки и вязала крючком 1,2 миллиметра. И можно где-нибудь пришить. Но я решила уже листики не вязать. Но если кто захочет, я вам сейчас покажу, как их вязать. Делаем начальную петлю.
И провязываем 5 воздушных петель. Пять. Во вторую петлю от крючка провязываем столбик без накида. То есть одну петлю пропускаем, в следующую столбик без накида. Но провязываем не за верхнюю полупетлю, она вытянется, а ниже. Затем полустолбик с накидом в следующую петлю. Ниже берите. Затем столбик с накидом. В следующую петлю 2 полустолбика с накидом. Теперь вывязываем 2 воздушные петли. Одну петлю пропускаем, в следующую столбик без накида. И тоже не за верхнюю полупетлю, а ниже. Теперь будем по другой стороне вязать. Вот первая петля. Хвостик укладываем. И в первую петлю вяжем 2 полустолбика с накидом. Затянуть. В следующую петлю столбик с накидом. Далее полустолбик с накидом. И столбик без накида. И в последнюю петлю соединительная петля. Впоследствии этот хвостик обрежем. Теперь по центру, вот у нас шов, тамбурным швом прокладываем петли. И получается листик. Теперь нитку оставьте подлиннее, чтобы можно было пришить, либо пришить мононитью. Так, этот хвост можно отрезать уже. И пришивайте в то место, которое вы считаете нужным. Вот такой маленький листик у меня получился. Ну вот, вроде бы и все, что я вам хотела рассказать и показать.
Всего вам доброго. Спасибо за внимание.